Так называемое было третье отделение милиции. Находилось оно у нас в пароходе. А потом уже сделали здание милиции. Ну, попрошу, проходите, значит, милиция начинается в дежурной части. Сейчас мы зайдем, и с левой стороны вы увидите дежурную часть. Ну, пошли Спасибо. Второе суд, вы же, наверное, знаете, да? А он уже суд может определить меру пресечения в суда. Ну, тут уже потом не на поле. А у нас только на поле... ну, Основная задача участковых инспекторов полиции это профилактическая работа. То есть работа с подучетным элементом. К ним относятся это ранее судимые лица, которые освободились с мест лишения свободы. Также условно осужденные лица, это которые осуждены к мере наказания, не связанные с лишением свободы то есть за ними проводят надзор криминально экономического инспекция, а мы их контролируем по месту жительства. Также у нас есть такая категория лиц, как админнадзорные, это лица, которые в местах лишения свободы был установлен надзор, то есть определенные ограничения, которых они должны придерживаться, определенный срок. Также у нас есть категория учета, это семейные дебаширы, семейные насилия контролируем по месту жительства лиц, которым избрана мера пресечения в виде домашнего ареста. Мы устанавливаем электронные засобы контролю, также проверяем их по месту жительства. На нашем этаже, как вы уже говорили, да, расположена раньше была криминальная по делам детей, сейчас это сектор молодежной проверенности, завышка видеополиции. В основном сейчас деятельность работы сектора молодежной превенции, заключается в профилактической работе с семьями неблагополучными, с детьми, лицами, не достигшими 18-летнего возраста, с профилактической целью, также занимаются детьми, которые пребывают на учете. Уже подходя существует один профилактический учет. Туда ставятся дети, которые не достигли 18-летнего возраста за да, совершенные преступления,